Здравствуйте. Когда Верховный Совет РСФСР в 1984 году ввел в действие Кодекс об административных правонарушениях, никто в стране не повернул головы. Узкая тема юристов, неинтересная населению. В те годы за рулем были избранные, административная практика считалась непрестижной, власть априори была права. Когда в 2001 году вводили в действие нынешний Кодекс об административных правонарушениях Российской Федерации, кипела вся страна. Власть уже не во всем была права, за рулем оказались все, кто захотел, вопросы административной практики касались каждого. На любом ресепшене страны секретарша спокойно обсуждала с охранником свою следующую машину. За руль попали даже самые отсталые слои населения, и кодекс имел колоссальное значение. Главная особенность нынешнего КоАПа – он был не нужен. Достаточно было прежнего, оставшегося от Советского Союза. Его отредактировали, осовременили, он был весьма реалистичным. Зато новый получился. Это был первый в стране кодекс с прописанными нормами справедливости. В него включили презумпцию невиновности, посвятив ей отдельную статью 1.5, напрямую процитировав Конституцию. Прежде ГАИ доказывала водителям, что на них презумпция невиновности не распространяется, теперь начали привыкать, что распространяется. В первой редакции кодекса не было наказания за встречку. Кодекс запрещал эвакуаторы. Кодекс запрещал инспекторам ГАИ препятствовать движению транспортных средств, то есть запрещал перекрытие дорог ради кортежей начальства. Постепенно все эти признаки справедливости из административного кодекса изъяли. Для смеха оставили лишь презумпцию невиновности в нерабочем состоянии, на память. Но даже в таком виде КоАП все еще позволяет водителям отстаивать свои права, что возмущает Министерство справедливости, юстиция по латыни «справедливость». В правительстве потребовали сократить долю оправдательных приговоров по административным правонарушениям. На сегодня их доля недопустимо высока. У физлиц она составляет 5%. Требуется уменьшить. Для чего Минюст РФ подготовил поправки в административный кодекс. Ключевой пункт – составленные с ошибками протоколы. Протокол об административном правонарушении считается доказательством по делу. Согласно закону прямого действия, при осуществлении правосудия не допускается использование доказательств, полученных с нарушением федерального закона. Часть 2 50 статьи Конституции. ГАИ не отличается щепетильным исполнением обязанностей и в порядке вещей, когда единственным доказательством вины водителя является только протокол. И если он заполнен с ошибками, суд обязан отказаться признавать его доказательством, тем самым дело разваливается и обвинение предъявить невозможно. Минюст считает подобное недопустимым. Протокол, составленный с нарушением правовых норм, не соответствующий требованиям законов, отныне должен считаться доказательством по делу, основанием для вынесения обвинительного решения, не позволяющим избежать наказания по формальным основаниям. Требуется карать, не имея вообще никаких доказательств, считает Минюст. Но водители здесь не самое главное. Эта реформа КоАПа и новое толкование доказательств вины направлено в том числе на митинги, на задержание демонстрантов. Теперь ОМОНу даже не потребуется делать вид, что взвод полег от пластикового стаканчика, понеся потери тяжкие телесные. Будет достаточно протокола, без текста, без подписей. Данная реформа административного кодекса начинает законодательную ревизию правовой системы Российской Федерации. Есть основания полагать, что вслед за КоАП будут исправлены уголовный и уголовно-процессуальный кодексы Российской Федерации. Из них удалят доказательства вины, что позволит наказывать любого без каких бы то ни было противоправных действий с его стороны. Хочется посадить в тюрьму, значит посадят. Начнут с водителей, продолжат со всем населением страны. Обойти патент – специальная дисциплина в советской системе подготовки инженеров. Студентов учили украсть, присвоить, скопировать, воспроизвести. Запад почему-то всегда оставался впереди, и в погоне за ним придумывать свое было поздно, бесполезно, и требовались готовые решения. Социализм доказывал свое превосходство над капитализмом, воруя у него, подделывая, присваивая. Для чего требовались грамотные специалисты.
Но обойти патент требовалось не столько перед самими собой, сколько для предъявления Западу. Краденое поставлялось на экспорт, и студентов учили не попадаться на воровстве, чтобы коварная заграница не могла изобличить воров и ничего не предъявила. Советский Союз нуждался во всем, поскольку ничего не мог. Но воровал не всегда, иногда покупал. Самым грандиозным признанием несостоятельности страны и социализма стала покупка под ключ у американца Альберта Кана тяжелой и средней промышленности, энергетики, машиностроения. В дальнейшем эта практика повторилась при покупке автомобильной промышленности. Покупка готового итальянского завода «Фиат», ставшего российским Волжским автомобильным заводом, стала признанием безоговорочной капитуляции социализма перед капитализмом. К тому же вместе с заводом финальной сборки итальянских машин Советский Союз от безысходности купил все сопутствующие заводы и производства, получив от заграницы краски, пластики, резину, электронику, оптику, стекла, отделочные материалы. Затевая КАМАЗ, страна даже не планировала своего и сразу заказала завод за границей, получив из Америки не только станки, но и технологии. Затем настала благодатная пора перестройки. Оттепель номер 2. На короткое время вернула страну в мировую интеграцию, и с Россией стало не так стыдно сотрудничать, что позволило расслабиться и перестать изворачиваться в воровстве, легально покупая все, что захотелось. Победивший капитализм охотно продавал в Россию все, что было, все, что залежалось. Россия все охотно употребляла и просила еще. И у студентов отпала необходимость скрыть промышленное воровство. Их перестали обучать навыку обходить патент. Ведь свое всегда получалось хуже и дороже оригинала, а тут настала пора легальных покупок, когда отечественная ухудшенная копия утратила актуальность. И вот Россия вычеркнула себя из списка приличных стран, пригодных для жизни, напала на Украину и стала изгоем, что заметно отразилось на автомобильной промышленности. За годы вольготного ничего не делания и покупки готовых заграничных решений в стране закончились производство комплектующих, включая важнейшие, и ни один отечественный автомобиль не остался полностью отечественным. Даже суконно-пасконная Нива, освоенная в конце прошлого века, в начале 21-го на 20% состояла из импортных комплектующих. Сейчас их доля поднялась до 60%. И теперь в условиях экономического железного занавеса вновь потребовалось умение обходить патент. Опять приходится всей страной воровать чужое, присваивать, воспроизводить своими силами близко к тексту в надежде, что получится не сильно хуже. В России импортозаместили производство светодиодных модулей для фар «Лады Весты». Их изготовлением занимается НПП «Лосев». Как рассказали на предприятии, модули переизобрели заново, украв оригинал у правообладателя, прежнего поставщика немецкой фирмы «Хелла». Задача – обмануть немцев, чтобы они не подали в суд за кражу интеллектуальной собственности. На Весту другие модули не ставятся, и в мире они могут быть только фирмы «Хелла». Поэтому Россия с готовностью взялась за привычное присвоение чужого под видом своего. В результате АвтоВАЗ еще по одной позиции отчитался перед Москвой о безоговорочном переходе на отечественное, успешном импортозамещении. Кстати, как отчитался АвтоВАЗ, Нива теперь импортная только на 2%. То есть она отныне без единого гвоздя, не лыком шита, а лишь белыми нитками. Мы с изумлением наблюдаем, как Америка из образца здравомыслия, правильной страны, примера для всемирного подражания, превращается в Советский Союз. И прежде между СССР и США было много общего, но так, чтобы культ личности, цензура, диктатура – это неожиданно. Остатки здравого смысла Америка теряет не только в Белом доме, не отстают и на местах. Прежде понятие «пьяная дорога» было непременным атрибутом советского пейзажа. Смыслов было два. Во-первых, пьяная дорога – это та, по которой нетрезвые водители, маскируясь в складках местности, объезжали пикеты и засады ГАИ. Во-вторых, так называется кривая дорога, построенная пьяными рабочими под присмотром пьяного прораба по чертежам пьяных инженеров. Теперь пьяные дороги добрались до Америки.
В Монтгомери Тауншип, Пенсильвания, решили, что у них все слишком ровно, красиво, хорошо, надо бы применить русскую методику, добровольно все испортить. Долбить асфальт, устраивать ловчие ямы на автомобиле, пока рано. А вот учинить невменяемую езду с дикостями и нелепостями, принудительно меняя поведение трезвых водителей так, чтобы они ехали будто пьяные, самое время. Причина. По мнению деревенских американцев, под их окнами завелись парни не с нашей улицы. Им тут не место, но они ездят и ездят, требуется прекратить. Муниципалитет городка Монтгомери, радостно поддакнув русской манере биться с парнями не с нашего двора, ввел ограничение скорости 25 миль в час, что в переводе на нормальные цифры означает 40 км в час. Поставил камеры и наглядную агитацию с призывами к совести и пожеланием никогда не пользоваться чужими улицами. Как в фильме «Бриллиантовая рука», где управдом требовала выгуливать собаку не во дворе, а у себя в трехкомнатной квартире. Меры не сработали, призывы к совести не помогли. Свободные американцы, не подозревая, что здесь начинается Советский Союз, продолжили пользоваться страной и ее дорогами по прямому назначению. Тогда муниципалитет Монтгомери пошел на радикальное изменение ситуации и превратил дорогу в пьяную, нарисовав самую кривую разметку, на которую хватило смелости. Получилось странно, невменяемо, непонятно. Желтые и белые полосы хаотично обозначили непрямую осевую и неровные края. Получилось не только странно, но и нелогично, поскольку кривые полосы разметки рисовали по принципу «как получится», без какой бы то ни было идеи. Чтобы дорога не только озадачивала, но и пугала, вдоль странной разметки беспорядочно понатыкали оранжевые конусы. Водители цивилизованных стран знают, что конус на дороге имеет значение и показывает ремонтные работы, опасные места, необходимость объезда, но в Монтгомери их просто расставили, тем самым показав, что и полезные подсказки в умелых руках могут превратиться в опасность. Усилия муниципалитета сбили водителей с толку. Как тут ехать, они не поняли. Но властям города казалось, что растерянный водитель, увидев небезопасную разметку, озадачится и, не приходя в сознание, примет меры. Например, продаст машину, дальше пойдет пешком. Или начнет мотать рулем, отрабатывая разметку, и если не убьется, то уж непременно снизит скорость и в лучшем случае опоздает, в худшем никуда не приедет. Водители эти ожидания не оправдали. Они массово наплевали на ухищрения и поехали по старинке, то есть вопреки разметке. Выставленные муниципалитетом дозорные доложили начальству: диверсия не удалась. Люди не сдались и продолжили использовать дороги для езды, а не для самоубийства. Не получилось и со скоростью. В предписанные 40 км в час они не думали уложиться. Советский Союз всегда считал, что если враг не сдается, его уничтожают. Поэтому муниципалитет Монтгомери планирует увеличить натиск на водителей и установить дополнительные столбы в самых неожиданных местах. Помимо них закопать новые препятствия посреди проезжей части, чтобы при попытке ехать по дороге, будто бы она именно для этого и предназначена, либо разбить машину, либо перестать ездить по прямой. Сообщение о дорожном американском слабоумии датировано 1 апреля, но никто не смеется. Карл Бенц придумал автомобиль из практического интереса. Он не собирался изобретать просто так. Его целью был бизнес. Он придумал новую категорию товара в намерении торговать. Безусловно, можно было стать лавочником, продавать ведра, топоры, седла. Можно было ввязаться в бизнес по-крупному и торговать лошадьми, паровозами, земельными угодьями, но все это существовало и без него, и имело очень много удачливых профессионалов, конкурировать с которыми было опрометчиво. Карл Бенц пошел самым инновационным путем. Приблизительно как это произошло у нас на глазах с Фейсбуком, криптовалютой, PayPal. Вчера не было, а сегодня изобрели и уже завтра заработало. Карл Бенц свой первый трехколесный автомобиль со справкой вместо имени Бенц Патент Мотор Ваген, ни на что не похожий, мало на что способный, удачно продал за 600 марок. Покупателем оказался восхищенный молодой человек, сторонник прогресса и новых технологий. Он освоил патефон, своими глазами видел синематограф,
первым в мире купил настоящий автомобиль, тем самым оправдав ожидания Карла Бенца шагнуть из инженеров в промышленники и поддержав модный бизнес. Родственники покупку не оценили. Когда к ним во двор въехал восторженный покупатель верхом на чудище с 3 колесами, похожим на садовую скамейку, но страшную, громкую и с адским пламенем в неожиданном месте, вместо шампанского они аккуратно взяли первого водителя первого автомобиля в кольцо, связали, надев смирительную рубашку, и сдали в сумасшедший дом. Врачам ничего доказывать не пришлось. Выслушав причину поступления нового больного, они согласились, что купить садовую скамейку в намерении начать на ней ездить мог только сумасшедший. После чего след машины потерялся. Известно лишь, что ее продали. Избавляясь от ужасного изделия, его норовили спрятать подальше. Поэтому покупателем стал парижанин Эмиль Роже. Немцам было приятно отомстить французам. Франция от приобретения вздрогнула. Для 1888 года это было слишком радикально. Ничего подобного на улицах французских городов доселе не встречалось. Если бы не газеты, взахлеб писавшие про Карла Бенца, заодно еще про одного такого же чудака, немца Готлиба Даймлера, автомобиль бы немедленно прекратили. Водителя наказали, всем прочим строго-настрого запретили. Но газеты заявляли, что это новая эра человечества, изобретение, не имевшее равных, но имевшее французского прародителя Николя Жозефа Кюньо, и что называется оно автомобилизация. Пришлось испуганно смириться и второго покупателя оставить в покое. Именно этот автомобиль, родившийся в Германии, оказавшийся во Франции, первым в истории достиг берегов Англии. Поскольку Великобритания была передовым форпостом прогресса и видел еще и не такое, Бенц-патент Моторваген вписался в пейзаж и пугал только лошадей, но не англичан. В 1913 году, когда изделию Бенца было 25 лет, что в наши дни считается олдтаймером, в те времена воспринималось как ископаемая древность, машину сдали в Британский музей науки. Мисс Бат доставила автомобиль к порогу и попросила лишь 5 фунтов. Выгодно сдавать технику в металлолом тогда еще не умели. Тем более, что деревянных и железных деталей в ней было поровну, и в Чермет отправилась бы только половинка, остальное на растопку. Мисс Бат, Бенц-патент Моторваген, получила в подарок от брата. И когда с большим опозданием тот узнал о судьбе подарка, подал на сестру в суд, пытаясь оспорить сделку. Брат был явно поклонником технических чудес, сторонником автомобилизации и сожалел об экспозиционной участи вполне самобеглого аппарата. Но суд проиграл. С сестрой насмерть рассорился, машина осталась в музее. Но ее жизнь вовсе не увяла и тем более не оборвалась. Бенц-патент Моторваген не превратился в чучело для селфи. На нем до сих пор ездят. Выезжают на гонку Лондон-Брайтон в зачете ветеранов, рожденных до 1905 года. На дистанции автомобиль Бенца 4 раза заправляется топливом и водой. 1 раз меняет приводной ремень. На преодоление маршрута в 90 километров ему требуется 6,5 часов. Вильнюс Автошоу – главная автомобильная выставка Литвы. Очень показательная и достоверная. Для страны это формат, подхвативший эстафетную палочку предшественников. Идея международного автосалона естественна, но требует профессионалов. Поэтому в подобных событиях была затянувшаяся пауза, и вот теперь Литва получила свой ежегодный автосалон. Автомобильный рынок в Литве сильно отличается от российского. Новые автомобили покупают, но редко, и дилер в основном нужен, как в случае с интернет-продажами, чтобы посмотреть, примерить и купить в другом месте. Поэтому, если общепринято, что главные стенды представительств и дилеров занимают основные места в экспозиции, то в Литве у них роль вспомогательная. Ключевая новинка – Hyundai Instar – маленький городской электромобиль, размером чуть больше Daewoo Matiz, с такими же возможностями, включая максимальную скорость в 150 км в час. Как считают корейцы, смесь интимного и инновационного. Выглядит как любой Hyundai наших дней, внезапно. Это настолько свежая модель, что ее только начали продавать в Корее. И для Европы это самая модная новинка.
В Литве из подобных изделий формируется каршеринг, и пока люди будут раздумывать, машина вполне может оказаться на улицах в роли наглядного пособия в общественном доступе. Тот же дилер показал на Вильнюс автошоу повсеместно всплывающий Сангьонг. После клинической смерти и забвения он возродился под псевдонимом КГМ и начал продаваться везде, включая якобы закрытую на 3 оборота Россию. На стенде был электрический Торрес. Как и прочий модельный ряд, автомобиль свежий, вполне подходящий для стран с редкими покупками. Торрес бывает гибридным, полностью электрическим, но самое главное – полноприводным. Электрический безальтернативный Hyundai семейства Ioniq модель номер 5 в исполнении N. Поскольку электрическая жизнь зарождается в самых неожиданных местах и захватывает ни в чем не повинных людей, чтобы сгладить особенности новой формы жизни, этой технике приходится придумывать себе привлекательные черты, продолжающие и поддерживающие привычки нормальных автомобилей бензиновой эры человечества. Литера N у концерна Hyundai означает спортсмена-физкультурника. Ioniq 5N – это батарейка, полный привод, 609 лошадиных сил, 260 км в час. N должна обнадежить клиента шансом прекратить веганство и вместо овощной жизни нормально погонять. Красный электрический Citroën EO-C3 на стенде новых автомобилей. Прежде C3 был симпатягой и малолитражкой. Теперь это электричка и, как принято у Citroën, максимально дизайнерская. На ней не обязательно ездить, достаточно купить и разглядывать, как любое другое произведение современного искусства. Прекрасный экспонат для выставки. Начиная летний сезон, любые мероприятия Литвы демонстрируют новые проекты. За зиму по гаражам, по мастерским люди доделывали, приводили в порядок, закончили и теперь показывают на публике. Фильму Люка Бессона «Такси» в этом году 27 лет. И все эти годы по странам распространяется мода на Даниэля и белую Peugeot 406. Это всегда самостоятельный проект, воссоздающий в деталях машину из фильма, и эта мода не заканчивается. На Вильнюс автошоу Литва получила свою белую такси «Марсель» и своего Даниэля, только начинающего привыкать к новому имени. Когда фильм вышел в прокат и на видеокассетах, нынешний литовский Даниэль только получил права и сразу загорелся, но руки дошли лишь теперь. Эта Peugeot изначально была черная, но теперь она какая надо, все при ней. Примечательно, что совершенно нечаянно, но машина оказалась в заводской комплектации с турбированным двигателем, крайне редким в гамме 406-х. Автомобиль вызвал заслуженный восторг. Стенд произвел фурор. С машиной сфотографировались всем автосалоном. Что примечательно, реагировали на марсельское такси не только ровесники фильма, которым сейчас уже всем за 40, но и молодежь, и дети. Оказывается, они тоже смотрели, тоже в курсе, тоже ценят. Достояние Литвы. Голубой Land Rover серии 3. Национальный герой Каролис Рейшис. В этом году он пришел в призах на Дакаре. Машину сделали за месяц. Достали старый и по обыкновению больной Land Rover, пригнали в реставрационную мастерскую Вильнюсского автомузея, разобрали до рамы, раскидали по полу, выкинули дизель и поставили лендроверовский бензиновый V8, собрали обратно и, теряя запчасти, но не энтузиазм, поехали в Саудовскую Аравию. Каролис выступал в зачете классика, где остальные гонялись на более современных и совершенных автомобилях. Но Каролис не умеет останавливаться, и когда у его машины отваливаются тормоза, и едет еще быстрее. В результате его зауважала даже штатная команда Land Rover, хотя запчастями делиться отказалась. Для Литвы участие и победы в международных соревнованиях – дело обычное. Каждый год на Дакаре, на ралли Монте-Карло есть литовские машины. Каролис в обширном списке победителей, и его машина на Вильнюс автошоу по праву. Еще одно увлекательное достижение Литвы, ставшее отличным стендом на Вильнюс автошоу – BMW E46 и прыжок через реку. Ренальдас Шинаускас взмыл в небо и пролетел 29 метров. Приземляться после таких залетов полагается носом в землю, но опытный пилот посадил машину без разрушений,
что не помешало иронично подыграть ожиданиям публики и законам физики и создать тематическую инсталляцию. Литва – крупнейший логистический хаб Европы, перекресток миров, через который идут коллекционные автомобили всего мира. Местные запасы старины превосходят тайники Али-Бабы и в основном остаются в тени, крайне редко выезжая на мероприятия. Поэтому каждая выставка непременно открывает очередную тайну и дает полюбоваться на бесценное. Cadillac V16 90-й серии в кузове лимузин. Год производства 1938. Автомобильных двигателей V16 в истории человечества пересчитать по пальцам. Bugatti Тип 45 25 года, Maserati V4 29 года, Marmon Sixteen 1927, ну и два Кадиллака. Первый серии 452 30 года, второй серии 90. Вот этот коричневый на Vilnius Auto Show. Для этой модели двигатель конструировали заново, поскольку инженерам было безудержно интересно продолжать создание шедевров, а не модернизировать прежний, вполне удачный мотор. Но для серии 90-х двигатель сделали с нуля. Развал цилиндров 135 градусов, объем 7,1 литра, мощность 185 лошадиных сил. В наше время три случившихся у человечества современных серийных двигателя V16 у BMW, CZ, Rolls-Royce мощность получили оглушительнее, но для того времени мощность считалась достаточной. Шедевр Cadillac образца 1937 года, нижнеклапанный и квадратный. Квадратом называется не внешняя форма, а одинаковый диаметр и ход поршня. Это такой инженерный юмор. Считается очень изящным решением. По немецким меркам машина 1972 года – это Youngtimer, то есть старинная, но не старая. Audi 100 купе S 1972 года. Заводские обозначения C1 и F104. В прошлом году она показалась в Каунасе на Краун-шоу, безудержно привлекала сиянием красоты при уличном освещении и, как всякая картина, еще лучше смотрится в выставочном зале. Семейный проект. Папа долго наблюдал, как машина врастала у соседа на грядке, затем купил и вместе с сыном, при участии дочери и одобрении жены, взялся за реставрацию. Об этапах большого пути дочь сделала книгу, показав все стадии превращения забытого в первозданное. Работа заняла 3 года и включала объемный комплекс усердия и воссоздания. За 7 лет серийного производства таких машин было выпущено всего 30 687 экземпляров. Из них в наши дни на ходу почти ни одной не осталось. Как всякая машина неувядающей красоты, купе C1 имеет собственную легенду. Внешность автомобиля настолько выделяется из общего ряда моделей Audi, что ее никто не мог одобрить и дать команду на разработку. Поэтому Людвиг Краус работал над C1 тайком. Тем самым он не имел над собой никакого руководства и творил без командных окриков и начальственных указаний, что позволило оторваться на полную и придумать нестандартную красоту, запрещенную главными добродетелями Германии – Ordnung muss sein. Порядок должен быть. Фраза принадлежит королю Пруссии Фридриху II Великому и регулярно топит концерн Volkswagen. На Vilnius Auto Show, как на фестивале American Spirit, обширное присутствие почтенной Америки. Если хочется красоты, необходим Cadillac. Лучше всего наглядные эпохи 60-х, 70-х, когда настоящего автомобиля было много. Вот у этого белого Эльдорадо 1976 года нормальный V8 объемом 8,2 литра. У красного Девиль 1968 года мотор скромнее, всего 7,7 литра, мощность 375 лошадиных сил. На фоне этого величия немного в стороне остался замаскированный под Мексику редчайший Кадиллак в тюнинговом исполнении похоронного катафалка. Американская манера отправляться в мир иной на том же, на чем прошла вся жизнь, не стала конвейерной работой, отдав похоронную тему частным ателье. Поэтому каждый катафалк в Америке по-своему уникален и более индивидуален, чем остальные ритуальные атрибуты.
Уличная часть экспозиции на ярком солнце сверкнула триумфом. Английский Триумф ТР-7, всегда очень редкий автомобиль. Модельный год 1974. Но в Великобритании машину увидели в последнюю очередь, поскольку первые несколько лет ее ажиотажно хватали американцы. С левым рулем их все равно немного. Увидеть своими глазами Триумф ТР-7 в отличном состоянии – большая удача. На Вильнюс автошоу выступали автомобили советского периода. Москвич-412 в запретном тюнинге. В России за такие фары штрафуют наотмашь и требуют взятку за внесение изменений в конструкцию. В России хороший свет запрещен и является тяжким нарушением. УАЗ-469 тоже уместная часть литовского пейзажа, хотя на вольном выпасе встречается реже Тойот и по степени экзотичности сопоставим с легендарным «Шевроле К5». Кстати, это тоже старый знакомый, известный Литве по фестивалям американской техники. Боевой запорожец ралли Монте-Карло – призовой автомобиль для подиума и хорошего настроения. Горбатого нельзя разглядывать без улыбки. Он умиляет, как всякий домашний любимец. Конкретно этот не только по обыкновению симпатичен, но еще и задирист. Молодежь разглядывает его как собаку породы шпиц, про которую известно, что это большая собака, но в маленькой упаковке, смелая, решительная, непреодолимая. Как и полагается во всей Литве, вход на Вильнюс автошоу с детьми и собаками разрешен. Им всегда и везде рады. В Литве нет бездомных детей и собак, все всегда ухожены и всем всегда открыты любые двери. Вопросы, ответы, реплики. Ник ФР. Немножечко статистики из Германии. Большинство людей погибают в дорожно-транспортных происшествиях на дорогах местного значения, где скорость 70-100 км в час. В 2022 году в авариях на автомагистралях погиб 181 человек. В населенных пунктах со скоростным режимом 50 км в час погибло 170 человек. То есть ограничение скорости на автобанах ничего не принесет, как не принесло в городах принятие скоростного режима в 30 км в час. Пробок и вредных выхлопов стало больше, аварийность при этом не снизилась. То есть в большинстве случаев все эти предложения по ограничению всего лишь имитация бурной деятельности. Михаил. Не можем сделать мощный двигатель на протяжении 100 лет? У ЗМЗ все двигатели мощные. 126-й мотор, если он априори, мощный для Б-класса. Мощные двигатели, в вашем понимании, нам не нужны. Автомобили будут стоить еще дороже, да и так дураков хватает. Двигатель ЗМЗ модели 409 на буханке объемом 2,7, 112 лошадиных сил. Для тех, кто на турнике подтягивается один раз, это, наверное, очень сильный мотор. Следовательно, и Приора в 98 лошадей очень сильная, и никто не смеет считать ее мощность недостаточной. Тем более, что мощные двигатели, оказывается, не нужны. Судя по всему, вы отвечаете от имени советского народа, нерушимого блока коммунистов и беспартийных. Вам делегировано право говорить от имени страны и лично товарища Брежнева. Значит, работу студентов Бауманки по увеличению мощности вы считаете вредной. Они для вас, наверное, вредители, враги народа. И оказывается, мощные моторы не нужны еще и потому, что из-за этого автомобили будут стоить дороже. То есть вы не знаете принципов ценообразования, не разбираетесь в экономике, но решительно за всех отвечаете. И пишете: дураков и так хватает. Вы самокритичны. На сегодня все. До свидания.